Ты слышал, как апельсин может забрать кашель? Его готовят по особому ритуалу. Соль, сода, сахар и жара. Через 2 минуты он раскрывается и отдает сок, который обрывает кашель прямо на вдохе. Это не шутка. Это древний способ, который бабушки передавали шепотом. Есть рецепт, который нигде не записан. Его рассказывали только тем, кто кашлял ночами так, что не мог спать. Возьми половину чайной ложки соли и посыпь ею апельсин прямо на кожуру.